Это был э, стихотворение словарь <Сиха. кхм> Ну и супружеская басня, Будь умна, скромна, сердечна, и в постели безупречно, по хозяйству успевай, каждый день дом убирай. Пироги перед зной и в стужу мыть, стирать, белье утюжить, быть красиво и свежа. Вот что женщина должна. Но судьбу не нарекай, мужу кофе подавай будь без словно день, позабудь про слово лень. Ну а он идет с работы, дома чисто, а нет заботы. И чего эта жена вдруг зашлась, так как Что ее в кино не водишь, добрых слов не обронишь, и подарков не дарил, что за прошлую смену. Ты же на работе устаешь. А она опять как ложь, прям вцепилась за косам, говорит, ты был жлан". говорит, ну, Кавелина, смотришь на соседку и что живет совсем одна, а она и младше на. Упрекать в том, что куришь, и ее как будто дуешь, что не пишешь, не звонишь, за концом только сидишь. Но ведь это же работа, у тебя и так заботы, знаешь, потому что стресс. Ведь это дел в долгий залез, ты работаешь один, полбашки уже сидим, потому что горе пьет, Валик просто идиот, Оленька ушла в декрет, никто не даст совет, как ты это развести, вот дома вон опять же ты. Разругались муж с между ними стол стеной, каждый ужин молча ест, дума спящий тяжкий крест. Думает жена про мужа. Он их прям в отделе нужен. его-то головы ведь пошли бы миром мы. Ну и что, что рост не дарит? Ведь букет этот завянет. Вот за прошлым именином подарил кредит машину, платим все же за нее. Ведь теперь уже бабло на другие это презенты кинденты, кроме зинки на него. И всю жизнь как мошкарник. Прямо липла и льнуло. Но ведь только мне свезло. А жене, гадай, Залилась, прям нету спаса. А такие бы только лясы. Но ведь блин, как И варенички, сметанка завтра снова в пазаранку вскочит первая она. Будет снова жарить, парить, малосолить и приправить, чтобы только угодить. Чтобы его же угостить. Отстирает и обует. Если надо, приголубит и возрились с ним с женой друг на друга, как впервые. Побросали ложки в суп. Муж жену схватил за круп, та немножко, потянулась густа кошка. В уст окошко. двух словах не описать, как прослась ту ночь кровать.